Почему? Ну давайте мы не вас будем снимать, а без, без лица. Вы уже раньше завезли? А что такое? Ну хорошо, у него Давай. А, подожди, Саня, давай сзади. Ну не хотят, значит, давай сзади. Да ладно, пусть, пусть завозят. Нет, ну что она... Лёвь. я там пошел перекусил меня по покушать подойдет вон я звоню алло Андрей, я уже подошел я вот это куда <связывается> да я да я, я саня блашко тоже стоит. <связывается> хорошо, тут стоит сколько хорошо да да она я понял а где там на том даже Папа, руки, руки вовнутрь. Что там? Узко, узковато. Пошли, все. Масло. Все, как будет. Спасибо. Все, спасибо. Обратно. Что вы здесь делаете, Кто вы? Вызывайте милицию, потому что непонятный человек. Уважаемый, я не слышу. Александр Львович, нужна милиция, установить личность человека. Непонятно. Человек какого-то что-то пришел в зал судебного заседания, не представляется, не говорит, кто? Добрый день. Громадский контроль 9, рог. А в чем проблема Вы там... ну, как народ или вы как этот самый? Светили кто-нибудь есть, кто проверял этого человека, документы на выходе. На входе. Александр, позовите слушайте, представителя экспертов. Милицию, пожалуйста, пригласите установить личность непонятного человека. У вас заседание, или да что, здесь? да, у нас заседание, так, а так какой-то человек пришел, не представляется. Вы его знаете, А что, мы а это пришли? пришли, я пришел. А, а это прокурор? прокурор? Подождите. О. Так это если прокурор. Вы же при исполнении. Прокурор. Чего вы не представляете? Сейчас? Кому? Как это кому? Вы в суд заходили к Почему вы отказываетесь предъявить Кому? свое удостоверение? Кому? Пожалуйста. Вы журналист? Да. Сейчас ходят, кто хочет и как хочет. Одевается я понимаю, вы журналист, почему должен отвечать на ваш вопрос? Вы можете не отвечать, но у вас Хорошо. Просили... Александр, вы ваш... должны отвечать вы мы нет, сейчас должны Хорошо, предъявите, пожалуйста, свое удостоверение. Ну мы вот заходили, мы паспорт показали. Паспорт у вас есть? Вот мы находим, мы 100? на турнике паспорт показали. Покажите паспорт, да и все. Зачем упрямиться? Прокуроры обычно ходят в форме с регалями, Я вам показал удостоверение, вы свое удостоверение а будете показывать? Владычек, вы просто вызываете основания для подозрения, я не понимаю... А состояние. куда вы убегаете? У вас есть заседание, прокурор. Да, да ну как, я... Удостоверение я... я свое показал, почему, Покача, вы почему вы не мне не показываете? показываете? Смотрите, человек непонятно пришел. Ладно, да, да. да. Саня, снимай. Снимай, ну смотри. Да ну, что снимаем. Да сейчас ждем чем лично с да, что это. Зачем вы провоцируете? Я не могу понять. В, зачем? А вы кто? Я еще раз сказал. Громадский контроль ДИЭС. Суббильная рука. Это подвижная рука. А вам сюда. уже все показали. Вы а свое удостоверение покажите. Заходите в зал. Уже судья зашел в зал.

Прохванование по пущенному сроку по криминальному проваджению номер 124, 22, 03, 1, 3, 123. А судья масса, секретарь Шпиц. Суд разъясняет право отвода состава суда. Так, если он и не имеет отвода. Да. Секретарь, доложите, будь Вас кто делится как осуществляется фиксация техническими засобами. Фиксирование судового процесса действует за за тысячу запросов долей, заявлений заявление клиента Кроман а прокурор, прокуратор Женьковского муниципального округа, На сегодняшний час, значит, Викторович. Винник Роман Викторович, будь у вас тут подниматься. Вот здесь будет вас кушать на фамилии Мирошевича. Линник Роман Вікторович, мы другого на 4 1985 года народжения. Мешка это зарегистрирована за адресою вулиця улице 39, квартира 26, место Харьков. В России юристом национальной службы журналистов в Украине. Ясно. Е, дані, партия данные исходные суд за... Фиксирую Так, і прокурор у нас. Сидайте, пожалуйста. И прокурор у нас. Тут у нас пенатуритет. Спасибо. Так, фамилию вы сказали. Павлов Евгений Владимирович. Что, Павлов Евгений? Евгений. Евгений. 1900. 1900. Ну, вот на рожене. 1990. У нас только наружу, посада ваша, как называется. Прокурор по культуре жизни в Ясно. Так, вопрос о пакетных данных не Нема. Вот вас. Поднимайте свой, поднимайте свой. Поднимайтесь все. Значит, разъявляется с нас суд, Головой, судья Масса, секретарь Шпица. Линник и прокурор, еще раз фамилию скажите. Шаповал. Шаповал. Суд разъясняет еще раз право отвода с этого суда. И разъясняет участникам процесса, что стороны могут мужа разъявляет хопотание, высказывает свою думку, и нами постоянными правами и предварительными законами. На сегодняшний час вот суд участников процесса просьбы хлопотания отходов состава суда Щеномая. На данный час пока мы смотрим. Нормально. Всегда это будет вас. Я хотел испытать на сегодняшний час. У нас хлопотание пропонования сроку, срок так, пропонованного срока. На сегодняшний час. что суду и хлопотание пропонования 23.3.2015 года. У всіх умов прошлому судовому засіданні, що учетом об'єктивних причин суд нема можливості видати справу, приніс на сьогоднішній час. Але на сьогоднішній час, наскільки мені відомо, відсутствують матеріали по кримінальній справі. Своїх питань не буде, чому першому суд за позиції матеріалів кримінального впровадження вже неможливо подальше розгляд коло питання. Вважаю, що воно потрібно буде перевезення, оскільки в матеріалах. При напровадженням місцеві щодо нацелення значення постанову про закриття. За yeah. Я хочу спитати сьогодні, що таких умовах суд не, не розповідає даними і не має цієї кримінальної справи, які потрібно бути. Yeah, Я, Я вважаю, що це затягування розумного сроку розгляду справи. Тим паче умисне прокурора. Звісно, не можна розглядати справу без матеріалів справи, тому в будь-якому випадку прийдеться робити перела судово засідання. Але це одна з підстав щодо відводу прокурору на наступному судовому засіданні. Ну, І я добре. хочу заявити клопотання, щоб yes. наступне судове засідання ми розглядали обов'язковою участю слідчого, бо він складав процесуальний документ. И хорошо, давайте тоді в у письменному заявити клопотання через на даті. Значит, на сегодняшний час все высказал. Суд выясняет думку участников процесса. На сегодняшний час суд выясняет, что на сегодняшний час есть такое хлопотание. Действительно, моя отсутница материала справа. По объективным или не по объективным причинам, но они сейчас отсутствуют. На сегодняшний час без всех материалов криминальной справы суд решил возможность дать объективную оценку и выдать, тем паче тут стоит питание по восстановлению сыровки. При таких умовах я вважав можливим попитання задовольнити, задовольните, оберіте перерыв судового засідання, назначите дату и час. Більше того, я заявил попытание представителям заявления клиент прома Викторич Вики просил, чтобы присутствовал судово засвидне сличи. Ну, это теж питание. Ваша думка тоже покровела. Не заперечусь. Совершенно тухолов. Не долетовить все попытания. Мне нет лучше обеспечить участие в, в справе встречи и кипкома участь по данной справе. И дату предложит, и дату участия вот, голосовать. А то есть секретарь, у нас, ваш, там, с учетом нашей занятости по справе, организационном плане в общем порядке, пиши питания. На сегодня судовое заседание закинчено, дату и часа на вот,

Сейчас подожди, сейчас мы скажу, кого он к сейчас? Подожди, подожди, Можно выходить. По одному, по одному. Ну, поставим аудитория. Мне интересно, а кого он к нам выходил под областной прокуратурой, выходил и представлял.